Представим, что наши бронхи– это трубы, по которым воздух попадает в легкие. В норме у обычного человека воздух свободно проходит по этим трубам, и нету никаких препятствий. В бронхиальной астме эти трубы, то есть бронхи, воспаляются. Из-за этого воспаления просвет этих труб становится узким и затрудняется движение воздуха. Что чувствует человек? Одышку. Становится трудно дышать, как будто не хватает воздуха. Свистящее дыхание. Кашель, в особенности по ночам или ранним утром. Чувство стеснения в груди, как будто на грудь положили что-то тяжелое.